Привет всем! Мы сейчас вместе с командой Мастер Маинд и ведущими бизнесменами Рунета преодолели огромное препятствие. Мы поднялись в горы на острове Кочанг, посмотрели водопады. Всю дорогу я прошла босиком, ног я сейчас не чувствую, но это не преграда получать удовольствие и просто восторгаться тем, что я сейчас вижу. Мастер Маинд — это тусовка, классная тусовка, здесь хорошо, и мне здесь нравится. Самое главное, получилось так, что у меня сегодня водитель сам Макс Хигер, поэтому жизнь у меня вообще удалась. Можешь показать всех остальных, кто сейчас сидит и пытается судорожно заказывать поесть.